Всем доброго времени суток, дорогие друзья! Сегодня вторник, и сегодня мы проведем очередной Zoom по здоровью, по результатам по здоровью. Это такая уникальная пошаговая система для оздоровления всего организма. И очень радостно слушать отзывы людей, результаты, когда человек нам с детства, да, в школе, в садике, в институте, родители, везде нам никто никогда не рассказывал про инструкцию к собственному телу. Оказывается, она есть. Ведь инструкция есть везде. Что бы мы ни купили, бытовая техника, это будет. Везде есть инструкция, да, как применять. Но к собственному телу, к сожалению, нам никогда не рассказывали эту инструкцию, и мы не знали. Но сейчас уже как 20 с чем-то лет инструкция к применению собственного тела существует. Это пошаговая уникальная система, по которой восстанавливается, очищается весь организм. И даже если вы здоровы и плохо себя чувствуете, хорошо себя чувствуете, такую систему пошаговую, такую профилактику для здоровья рекомендуется делать всем хотя бы раз в год, хотя бы раз в полгода. Потому что, знаете как, зубы мы чистим каждое утро и каждый вечер. Тело мы моем каждый день, да, кто по 3 раза, кто по 5 раз моет тело, зубки чистим, волосы моем. Делаем маникюрчик, педикюрчик, да, ухаживаем за собой, за собственным телом снаружи, а внутри мы, к сожалению, не ухаживаем. А внутри, изнутри идет вся красота, все наше здоровье, вся наша молодость. И очень-очень важно очищать свой организм, как мы делаем генеральную уборку в собственной квартире. Так же самое мы должны делать уборку генеральную в собственном теле. Я эту концепцию здоровья тоже прошла все 90 дней и избавилась от мигрени, которые мучили меня очень долго лет. Я мучилась мигренями 9 лет. И я тоже чистила организм, к сожалению, другой немножко системой, и она мне не помогла совершенно. И все 9 лет я мучилась. И благодаря системе пошаговой концепции здоровья я избавилась от мигрени. Я прекрасно себя чувствую, я полна сил, энергии. У меня ни одного дня не было еще после концепции здоровья, после очищения головной боли. Я дальше продолжаю эту систему, я дальше пью биодоступную водичку. Эта биодоступная водичка очень важна в нашем организме. Так как мы все знаем, что человек состоит из 70% воды. И очень важно пить воду, но вода бывает разная. И важно пить биологическую, доступную водичку. И такая водичка очень уникальная. Она делается очень элементарно и просто. Она продается в нашей компании. Такая карманная водичка, где вот такие вот пакетики мы добавляем в любую водичку, и она уже становится биодоступной. Очень удобная. И эту водичку и всю концепцию здоровья я продолжаю делать дальше. Я все это принимаю, потому что это очень-очень важно. Простите. Так как наши клеточки, у нас в наших клеточках регенерация идет каждый день. У них нет ни выходных, у них нет ни дневного, ни ночного сна. Наши клеточки трудятся 24/7. И нашим клеточкам всегда нужны аминокислоты, витамины, микроэлементы. Мы должны заботиться о клеточках каждый божий день. И когда вы каждый день насыщаете свои клеточку обмываете, насыщаете витаминами, микроэлементами, вот такой водичкой, витаминами, очищаете свой организм. И когда у вас организм находится в чистоте, потому что тело это же наш храм души, да, как говорят, и мы должны свое тело, свой храм души держать всегда в чистоте. И тогда мы можем избежать многих заболеваний, и тогда мы можем не прибегать к врачам, к лекарствам, мы можем выглядеть прекрасно, мы можем прекрасно себя чувствовать, быть в хорошем настроении, ведь здоровье это самый ценный ресурс, который есть на нашей земле. И
уникальная система, концепция здоровья вам в помощь. По этой концепции здоровья, по этой системе, по этой пошаговой системе восстанавливается весь организм, наши клеточки оживают, идет регенерация здоровых клеточек. Ведь клеточки – это самое важное. Из клеточек рождаются ткани. Из тканей системы, у нас 12 систем в организме, у нас каждый день умирают триллионы клеточек и рождаются, то есть регенерация организма у нас идет постоянно. Если мы будем кормить клеточки витаминами, микроэлементами и всем недоступным материалом, которое нужно, да, питанием, то мы можем, извините, мы можем продлить свою жизнь на долгие годы. И сегодня с нами поделится на зуме на здоровье, спикеры поделятся своими результатами по здоровью. И первого спикера я приглашаю Галину Дедкову, Америка. Вы с нами? Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Галина. Да, я могу начать? Да, начинайте, пожалуйста. Окей. Меня зовут Галина. Я живу в городе Спокен, штат Вашингтон. В Америке мы уже 26 лет, мне 51 год. Почему я решила прийти на эту программу? Благодаря одной женщине, которую мы посещаем одну церковь, ее зовут Лариса Фоменко. Она проходила эту программу, наверное, год назад или чуть меньше. И когда она прошла, мы увидели ее результаты. Но она постарше возрастом, чем я, и я увидела у нее изменения. Я подумала, если эта женщина, ей столько лет, и она так хорошо стала выглядеть. Но я думала очень долго. Я вам скажу почему. Во-первых, я прикинула, что мне примерно нужно $1000. На то время у меня не было, так как мне пришлось с работы уволиться по одной причине. Я работала в медицинском офисе 15 лет, medical assistant в pediatrics офисе. И вот в один момент произошел такой случай. Если кто-то работает, мы все знаем, что после каждого пациента нам нужно протирать столы, ручки, двери, все, чтобы следующий пациент пришел, и комната была готова, как в госпиталях, так и в клиниках, и мы протираем салфетками. Но оунер нашей клиники решил изменить, и мы начали пользовать другой продукт. И у меня произошла реакция на этот продукт. У меня произошла chemical reactions на тот продукт. Я поехала в ER, и мне доктор дал такой нот, что я больше не могу работать вообще в этой клинике, находиться я не могу. И мне пришлось уволиться. И я тогда задумалась. Вроде со мной, со здоровьем все нормально, но я подумала, почему у меня произошла реакция. Я начала задыхаться, у меня голова очень сильно начала болеть на работе, я становилась дизи, и очень сильно начинало биться сердце у меня, очень сильно, и я не смогла там больше оставаться работать. Вот мне пришлось уволиться. Когда Лариса Фоменко узнала, по какой причине я уволилась, она сразу сказала, тебе нужно пройти эту программу. И я все-таки решилась. Первое, я вам скажу, многим людям я говорю про эту программу. Почему-то многих людей пугает, что это дорого стоит. Вот в моем случае, сколько я говорила людям, людей пугает, сколько это стоит. Но я вам скажу, я очень довольна, благодаря Ларисе, что я прошла эту программу. Сегодня у меня последний день, 10 число, я прошла 3 месяца. И моим консультантом была Дина. Это настолько хороший человек. Извините. Все хорошо. Дина меня консультировала, и я к ней обращалась по любому вопросу, к Дине. И она рассказывала, как она прошла, они приезжали в Спокен, они показывали, все рассказывали. Но я хочу сказать, вот на данный момент, сегодня у меня как раз 3 месяца, 10 число. Я потеряла 28 паундов.
Ну, Дина мне сказала, ты потеряешь 30. Но я скажу, на протяжении этой программы я старалась соблюдать все правильно. Кофе я отказалась с первого дня. Я ни разу за 3 месяца не выпила кофе, ни разу черного чая. Но я нарушала. Несколько раз на Thanksgiving я ела все, кроме картошки. Я хотела попробовать. И когда ты нарушаешь чуть-чуть, у тебя вес останавливается, и он стоит. Так было и у меня. За первые 2 недели у меня ушло 8 паунтов. Потом мне очень трудно было на глубокой чистке. Очень трудно. Мне пришлось делать клизмы. Я не знаю почему. У меня произошел такой стопор, когда я пила вот ту глину. Потом, когда я прошла, и вес у меня иногда просто стоял 1 месяц. Он несколько паунтов туда-сюда. Но вот сейчас я замечаю, что я очень довольна результатом. Мне люди начали подходить и говорить, что у тебя изменилось лицо, у тебя лицо посветлело. Так они мне сказали. Но я замечала сама, когда я начала сбрасывать вес, у меня лицо начало обвисать. Очень сильно обвисать, и, наверное, из-за веса. Я себе на лице ничего не делаю, я просто хочу вам сказать, что Да. ни ботокса я ничего не делаю, но я заметила, что мне просто вот здесь начало очень сильно обвисать лицо. И тогда я сама себе решила, у меня был Silver гель, и я начала этим Silver гелем мазать свое лицо просто. И я заметила, оно начало стягивать, и я наверх moisturizing просто, ленком, который я пользуюсь, начала Галиночка, я навешивать. прошу прощения, у нас время по 4 минутки каждому спикеру. Окей, заканчивай. Насчет менопаузы. В моем возрасте у меня были hot flashes. Не сильно, но иногда. За 3 месяца ни разу не было hot flashes. Менструального цикла у меня уже не было не знаю сколько лет. У меня появилось, я не знаю откуда и как. Я так понимаю, что у меня произошло обновление организма. И я очень довольна. Ларисе, которая меня, можно сказать, несколько раз она говорила, и я согласилась, и Дине, которая это очень добрый, прекрасный человек, который помогает и отвечает в любое время, когда ты бы ей не позвонил, она всегда тебе поможет и даст правильный совет. Да, Поэтому я Галина, очень довольна. спасибо вам огромное. Вот что значит пройти программу нашу, да, и получить такие прекрасные результаты. И еще мало кто знает, что по этой программе действительно есть консультант, который 24/7 будет вам помогать, подсказывать, рассказывать, и благодаря ему происходят еще вот такие замечательные, теплые отзывы. Спасибо вам большое, огромное. Спасибо. И следующий спикер у нас Надежда Даффи, Америка. Надежда, вы с нами? Да, да, я с вами. Здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, о результатах Ну ваших. да, спасибо большое, что вы меня пригласили. Вот, Да, мы я вас слушаем. расскажу про результаты. Значит, я проживаю в Атланте, и мне 51 год. Вот, ну, я с Диной на Фейсбуке в друзьях и долго очень наблюдала, как она рассказывала про продукцию. Вот, я вообще как бы ориентирована на здоровье, у меня таких особых сильно как бы проблем со здоровьем нет. Вот, но я все-таки решила, почитала про продукцию и решила пропить, ну, с целью улучшения самочувствия, чтобы побольше энергии была, вот детокс. Я очень мучаюсь кандидой, вот эти yeast infections, потому что раньше я принимала антибиотики просто бесконтрольно очень много. И у меня эта проблема очень-очень много лет. Вот поэтому я решила попить продукцию, начала с программы 90 дней, и я уже пропила Coral Detox Plus, Go Detox, вот, и сейчас пью противопаразитарную программу. Заметила, конечно, много улучшений и изменений. Ну, во-первых, я очень рада, что я потеряла примерно 10-13 паундов веса, стала постройнее. Конечно, это не моя основная цель, но основная цель то, что я заметила, у меня уменьшилась тяга к сахару очень сильно, то есть меня не тянет вот на все такое сладкое, нездоровое питание. Вот, потом я наладила питание, как бы лучше для себя, поскольку программа рекомендует
специфические питания в том Мгм. плане, что белок и зелень. Вот, теперь я об этом всегда помню. Очень улучшилось самочувствие, больше стало энергии, особенно вечером, где я могу много читать, что-то делать, больше энергии утром, то есть я как бы сплю в 7-8 часов и высыпаюсь. Вот, Мгм. но я настроена, что буду продолжать вот эту программу 90 дней, когда я закончу, Да. настроена на хорошие результаты. И в будущем тоже, надеюсь, еще, ну, постоянно, как бы, Да. как вы рекомендуете, раз в год, там, раз в Да, для полгода профилактики. для профилактики, Да, да. хорошо, Надежда. Спасибо Спасибо вам большое. огромное, что вы пришли к нам на Zoom и Да. поделились таким прекрасным результатом. Конечно, мы желаем вам достичь невероятных результатов, а вы их достигнете с программой нашей Detox. Всего Да. доброго, спасибо большое. Спасибо Так, и большое. следующий спикер у нас Евгения Колесова, Россия. Вы здесь? Евгения, Да, я здесь, я здесь. здравствуйте. Здравствуйте. Доброго Здравствуйте. времени суток. Поделитесь, пожалуйста, вашим результатом. Добрый. Я хочу, знаете, что сказать? Я не так давно родила малышку, буквально 13 ноября, вот, и я хочу сказать, что я все время была и до беременности, и после родов я была на нашей программе, то есть я была на нашей на нашем пэке, это Coral Detox Plus. Вот. Что хочу отметить я, это быстрое восстановление. Меня выписали уже 15 числа, потому что у меня были хорошие анализы. Знаете, это на самом деле потрясающе. Я могу сравнить со своей первой беременностью 23 года, да, и такого у меня не было. Я лежала неделю, да, после этого даже мне делали чистку, потому что все не выходило. Для женщины это очень-очень важно. Вот. После родов я не высыпалась по 12-13 часов. Я встала буквально там, поспала часа 3-4, да, и все, я была в порядке. Самое главное, что это эмоциональное состояние. Я была, у меня было все замечательно. Вот. И я до сих пор нахожусь на этой программе, и я как вам сказать? Ну, главная мысль в том, что когда вы, понимаете, когда у вас ребенок рождается, вы не спите, вообще не спите, у вас такой возможности просто нет. Ну, это просто вот время такое, да, то есть это никто в этом не виноват, это малышка, да, она требует времени. А вы знаете, я просыпаюсь, у меня голова не чумная. То есть я просыпаюсь, я могу вот нормально там сесть, и я понимаю, что там происходит, то есть меня не рубит. Опять же, за счет чего? За счет того, что у тебя есть энергия. Да, то есть у меня нет такого чувства, что я там что-то я себя плохо чувствую, да, я вот, да, у меня еще помимо малышки, у меня есть 2 старших сыновей, и им тоже нужно внимание. Да, может быть, не в таком количестве, но я могу уделять им внимание. Вы знаете, это дорогого стоит, особенно когда вам 36 лет, и вы обязаны чувствовать себя хорошо, быть в полной энергии, сил, потому что школа, потому что, ну, малыш. И я знаю, что это только благодаря нашей программе. Да, У меня Евгения, все. спасибо большое. Действительно, программа уникальная, ее можно принимать, да, беременным, можно детям. А если беременным и детям можно принимать нашу продукцию, то, значит, продукция на 100% натуральная и успешная, и помогает всем от мала до велика. И следующий спикер у нас Авакиан Елена, Флорида. Вы здесь с нами? Да, я здесь. Добрый день всем. Здравствуйте. Добрый Расскажите, день. пожалуйста. Да, я хочу поделиться двумя случаями, двумя результатами моим и моего сына. Я живу в штате Флорида, и в этом году, в феврале месяце, мой сын старший, он занимается плаванием профессионально, и хоть мы живем во Флориде, но у нас тоже бывает очень холодно. И во время одних соревнований он застудил плечо свое очень сильно, причем сам того не заметив, как это произошло, потому что бассейны все во Флориде в основном на улице, и когда в 6 утра они их, детей ведут на warm-up, когда на разминку, то есть было очень холодно. И вот буквально в мае месяце он был на серьезных тоже соревнованиях, и я вот заметила, он очень хорошо плыл, у него было замечательное время.
но во время заплыва он буквально на 5-6 секунд просто остановился. То есть у него такая была боль в плечевом суставе, и он больше он не мог плыть. Конечно, я позвонила своему наставнику Анжеле. Анжела, что делать? Мы сделали МРТ, связки, слава богу, не были порваны, все в порядке. Мы пропили флексикор, басвилию. И, наверное, только 1,5 месяца мне заняло уговорить его начать пить белурон. Он, ну, знаете, как 17 лет, Да. юношеский максимализм, он все знает, он умеет, он был готов к операции. Ему американские врачи подсказывали делать операцию. Вот, и он пропил 2 курса белурона, 2 месяца, и сейчас он продолжает плавать, плечо восстановилось, и... Ну, когда все хорошо, да, когда у нас все хорошо, мы не замечаем, мы не жалуемся. И я у него иногда спрашиваю, как твое плечо? Мама, мне все нормально. Ну, все нормально, все хорошо, типа. То есть благодаря белурону его плечо восстановилось. И вот мы буквально в прошлое воскресенье опять были на соревнованиях. Он продолжает как бы улучшать свое время. То есть я очень довольна, потому что я не могу даже представить, сколько бы мне обошлась эта операция здесь, в Америке. А также хотела бы поделиться очень быстро своим результатом. Во время прохождения второй Коловады, Коловада Грин, я прошла первую Коловаду и буквально через месяц решила пойти на вторую, на Грин, как бы, ну, попробовать мне захотелось. И у меня 2 детей, они очень активные, занимаются спортом, плаванием, футболом, а я работаю из дому. Как вот пандемия началась, я работаю из дому, как говорится, в 4 стенах, и мои дети всегда вот приносят что-то со школы, с тренировок, ну, вирусы. И у меня всегда начинала всегда заболевать с горла. То есть если я уже чихнула, и у меня в горле першит, все, я заболею. И у меня никогда не было ни температуры, ни головных болей, горло и нос. Причем выходила не очень приятные такие, знаете, как слизь, вот это все. Я удивлялась, откуда это все берется. Я здоровый человек, но я занимаюсь спортом, питание слежу. И во время вот второй Коловады я, наверное, 3-й день уже была без социальной еды. Я сидела, делала медитацию, все спокойно, и вот я чувствую, у меня начало горло подходить как рвотный такой рефлекс, то есть мне плохо. Я побежала в туалет, и вроде как мне нечем было рвать, потому что у меня только вода была, мне ничего. И у меня как бы шли позывы, и вот в последний момент у меня как будто мне вот сбрызнули кислотой в горло. Мне было так кисло, у меня так запекло в горле, что я вот просто, я не могла прийти в себя, запивать водой начала, и к вечеру я начала терять голос. То есть у меня горло не болело, но голос начал пропадать. И вот я еще хочу сказать, что очень хорошо, когда есть рядом наставник и человек, который может поддержать и морально, и советом. И я позвонила Анжеле, говорю: Анжела, я не знаю, что у меня такое со мной сегодня случилось. Она говорит: ну, наверное, вот тут во время второй Коловады у меня вот пошли мои, как бы, да, жильцы ненужные. Вот именно здесь у меня были в горле, и вот такая вот у них была, как бы, у них была реакция на Коловаду. Я не знаю, как правильно назвать. И после этого, спустя вот 5-6 месяцев, у меня никаких проблем с горлом, с носом не было. То есть, да. Леночка, прекрасные результаты. Спасибо вам огромное, что поделились. Спасибо, супер. Всего доброго. И следующий у нас спикер. Так, Виктория Павлова, Америка. Ее не будет. Ее не будет. Так, Дина Гончар, вы есть? Америка, Дина Гончар, вы здесь? Да, я здесь, да. Да, Диночка, поделитесь, пожалуйста, вы. Я хочу поделиться, я уже много делилась моими результатами после программы. Диночка, прекрасно выглядите, все молодеете и молодеете. Спасибо. Хочу сегодня поделиться новинкой, что у нас вышло в компании. Я уже почувствовала, как она работает. Это наши масочки. Скажу вам честно, вот у меня нету, да, денег сходить к косметологу, потому что это дорого для меня. Но я сходила туда, да, у меня получилось сходить несколько раз. Я скажу честно, что даже дочь мне сказала: мама, у тебя кожа лучше, чем ты была когда-то у косметолога. И этот эффект, вот я в субботу сделала первую масочку,
Это масочка с пептидами коллагена. И здесь есть тоже аргилерин, это как ботокс для кожи делает, другие, да, делает себе ботокс, а вот он так действует. И эти масочки, они вообще замечательные. Вчера я сделала вот эту маску, здесь гиалуроновая кислота, но необычная, 3D гиалуроновая кислота, она проникает намного глубже, чем обычная. Вот в этой маске, да, ну вообще все они в 10 раз глубже проникают, чем обычные маски, и они увлажняют кожу, и этот эффект длится несколько дней. Они за счет того, что эффект второй кожи создается за счет биоцеллюлозы, короче, извините, язык путается, но это как будто вторая кожа, и она так плотно на тебе, и ты даже ее не чувствуешь, что есть какая-то маска. Так приятное такое ощущение. И эффект несколько дней позже, даже видно, мягкая кожа. И дочка говорит, ты помолодела минимум. Я тоже говорю, помолодели. Да, поэтому я уже 2 масочки попробовала, вот эту. И вот эту я подарила дочке, но я тоже попробую ее. Они все разные эффекты, но я думаю, каждую нужно по очереди делать, потому что прям такие эффекты, и можно себе позволить как бы каждый день иметь у себя дома косметолога, если хочешь, да, ну, рекомендуется 2-3 раза в неделю, но я так впечатлена результатом, что хочу их делать каждый день по очереди, потому что прям, ну, мягкая такая кожа, и прям Супер. сглаживаются, и блеск кожи здоровый такой. И вот после, дочь говорит, мам, ты всегда приходила после косметолога красной, хотя тоже эффект был очень классный, мне очень нравилось, но после этого не было даже покраснений, и на второй день, да, вообще, вот вчера я сделала вот эту синюю с гиалуроновой кислотой, и вообще супер эффект. И даже сохраняется 2 дня после. Ну, я это уже попробовала. Я наслышана за эти маски, я еще их не приобрела, но они у меня уже в процессе. Я знаю, что после этой маски через полчаса уже виден результат. Что прям кожа под глазками, морщинки разглаживаются. Это просто какое-то чудо, а не маски. Я уже жду не дождусь, когда у меня будут эти маски. Я смотрю эти результаты, это просто. И лучше использовать, конечно, вместе с нашими коллагенами. У нас есть и розовый, такой, видите, они даже похожи, близнеца. Да, я вот тоже пью коллагенчик. Да, коллаген вообще мне восстановил и женское здоровье, у меня больше нету аварий, как раньше. И вообще, я уже 3 года пью коллагены наши, да, поэтому очень хорошо восстанавливает изнутри здоровье. Поэтому рекомендуется их вместе. Спасибо, Диночка, спасибо, прекрасно, прекрасно. Наташенька еще тоже хотела поделиться отзывом про масочки. Наташа, мы тебе даем слово. Благодарю вас за слово. Всем доброго времени суток. Дина, ну ты просто цветешь и пахнешь. Ребята, обращаю ваше внимание, что у нас на зуме нельзя поставить фильтры. И поэтому можно увидеть реально, как человек выглядит. 2-3 года, сколько лет назад? 2 года Дина такой не была. 2 года, да, 3 года, да, это говорит о том, что происходит действительно регенерация клетки, наша клетка, она каждые 3 года обновляется, если мы ей создадим благоприятные условия для рождения здоровой клетки, то она будет давать здоровое потомство, да, и 4 фактора нужно нашей клеточке, это вода биодоступная, это чистая среда, это клеточное питание, и, конечно, все в таком первозданном виде, клетку нужно сохранить. Но компания не останавливается на этом, и она еще сделала такой рывок, прорыв, чтобы мы еще больше получали результаты, чтобы мы комплексно подходили не только изнутри, но и внешне, и разработала инновационные, высокотехнологичные, крутейшие маски. Я сама вчера ее попробовала, ребята, это просто потрясающе. Когда читаешь состав, я настолько восхищена была, насколько наша компания продвинута, и все самое ценное, полезное, натуральное, и
ингредиенты и состав продуктов, да, что это вот действительно салон на дому. Я тоже вчера сделала вот эту вот маску. Во-первых, эта маска, чем она отличается? Ну, во-первых, красота. Я все люблю красивое брать приятно в руки. Это роскошный подарок сейчас к Новому году и к Рождеству. В упаковке 5 штук, вот по такой масочке, отдельно упаковано, можно скомбинировать. Чем отличаются эти маски от тех масок, которые сегодня представлены на маркете? Ну, во-первых, помимо дизайна, это состав продукта натуральный. Во-первых, это на морской воде. Материал биоцеллюлозы, который полностью разлагается и не растворяется и не приносит урон природе. Она коллагеновая, с трипептидами, с липосомой. Липосома позволяет, вот эта формула, проникать продукту в 10 раз эффективнее, то есть она не задерживается на поверхности. По своей текстуре она такая гелеобразная, и когда я вчера наносила, у меня руки просто как клей склеивались, и когда я вот так вот их раздвигала, там такие вот волокна, как паутинка, представляете, это вот как каркас для кожи, вот этот вот коллаген, насколько он впитывается в каждый эпидерм, в каждую клеточку проникает. Вот, и что эти маски дают? Вот именно это, она направлена на приостановление с признаками старения. Ну, это вот, наверное, каждая девочка заточена на то, чтобы внешне мы не увидали, да, мы энергичны, бодри, но хочется, чтобы и наша кожа всегда сияла, была подтянутой, и мы любовали своим отражением в зеркале, и вот она очень хорошо убирает количество и глубину морщин. Плюс она очень-очень эффектно, глубоко питает нашу кожу. Плюс Дина уже проговорила, что здесь в состав входит аргирелин, выговорить, чтобы, да, это аналог, не аналог, а это альтернатива ботоксу. Можете себе представить? Ботоксу. Многие боятся ботокса, не делают вот эти мезопроцедуры, укольчики, потому что некоторые боятся. Плюс здесь еще есть пептид ХАПа-5. Я не знаю, что такое ХАПа, да, ХАПа-5, надо загуглить, посмотреть, но я знаю, что это синтетический аналог компонента секрета осьминога. Осьминог, он выделяет яд, и он очень опасный, но в определенном количестве этот яд очень благоприятно воздействует на кожу, то есть он глубоко проникает в слои кожи. И, соответственно, кожа ваша просто будет сиять, будет упитанная, подтянутая, наполненная жизнью. Вот. Что еще хотела? Ну и, конечно, в состав еще входит экстракт морских минералов, и в том числе водорослей. То есть маски, вот пока не попробуешь, не поймешь. И еще один лайфхак, который я вчера получила от своего также наставника Анжелы. Она говорит, когда мы маску используем, внутри остается вот это еще гель, да? Я везде наносила, и на декольте, и на руки, и на локти. Очень хорошо у нас вот эти места, они сухие, да, или пяточки. Идеально. А я еще вчера нанесла, как раз приняла душ, нанесла, девчонки, мальчишки, на волосы. Волосы, они наполняются вот этим коллагеном, они такие становятся тяжелыми, жизненными, несмотря на то, что я окрашиваю волосы уже на протяжении 25 лет, они у меня выглядят потрясающе, но потому что я еще извне пью коллаген. Поэтому успейте заказать, чтобы они успели вам прийти к Рождеству, к Новому году, чтобы сделать роскошные подарки, удивить своих мамочек, сестер, любимых женщин, жен и так далее. И это еще не все. Компания сделала еще один роскошный подарок в виде косметики премиум класса
это лакшери косметика, Privilege на всю линейку. Это также работает косметика, как наша программа 90 дней. То есть она вашу кожу очистит, напоит, накормит и защитит. И входит в линейку по уходу за кожей лица, входят вот такие вот, во-первых, стекло, обратите внимание, моей косметики уже где-то около года, выглядит она, вообще не облупилась, все как новенький, даже жалко эти флакончики выбрасывать, ну просто роскошь берешь, да, она концентрированная, ее надолго хватает, поэтому это экономия. Я люблю все качественное и все хорошее. Значит, сюда входит тоник, он у меня уже закончился, заказала как раз, молочко для умывания, даже очищает остатки косметики. Входят сыворотки для лица и вокруг глаз, вот такие вот. У них тоже натуральный состав. Текстура очень приятная и нету ощущения. Во-первых, косметика не пахнет, для меня это очень важно. Нету каких-то вот таких агрессивных отдушек. Моментом, как в почву сухую, заходят вот эти вот сыворотки и крема. Крема у нас представлены вокруг глаз, крем дневной и ночной. У нас косметика не делится на тип кожи, там сухая, нормальная или жирная. Она подходит абсолютно для любого типа кожи. Поэтому попробуйте, ребята, воспользуйтесь нашими предложениями, которые компания для нас сделала, такие подарки к Новому году. Вы действительно не пожалеете, сделайте для себя роскошный подарок, потому что самое ценное для нас – это молодость, это красота, чтобы всегда сиять, и благодаря этому мы счастливы, и особенно женщина, да, когда она удовлетворена, потому что именно от женщины начинается погода в доме, когда она счастлива, счастливы все вокруг. Поэтому позаботьтесь, я вижу, что здесь есть мужчины, да, позаботьтесь о своих любимых женщинах, дочках, сестрах, мамах, это для них будет действительно роскошный подарок. Ну, я думаю, на этом мы будем заканчивать наш сегодняшний Zoom. На такой вот красивой, приятной нотке. Обращайте внимание на наши акции, на наши новинки и пользуйтесь с удовольствием, получайте результат и, конечно, делитесь со всем миром, потому что, возможно, именно ты будешь причиной улучшения чего-то здоровья, а возможно, ты и спасешь чью-то жизнь, как однажды спасли мою, потому что я была на гормонах 23 года, и как только я с них сходила, я попадала на операционный стол. Та операция, которая стоила мне в России копейки, она стоит в Америке баснословных денег, даже никакая страховка не покроет, а таких операций у меня доходило до 6. Поэтому у меня произошло чудо, хотя мне никто об этом не говорил, потому что мы не работаем с диагнозами, мы никого, ребята, не лечим, а мы просто помогаем нашему организму восстановиться, дать ему убрать ненужное и дать необходимое. И вот это все необходимое в виде программы 90 дней у нас есть. И вы сегодня еще слышали отзывы консультантам, или их называют наставниками, детокс-тренерами, которые всегда будут с вами рядом, и вы всегда в любой момент можете к нему обратиться с любым вопросом, и он вас быстренько сориентирует и даст правильные рекомендации. Ну, а на этой нотке... Наташенька, спасибо огромное. Ты как солнышко такое, лучезарное. Прям хочется тебя слушать и слушать. И очень прекрасно тоже выглядишь. Наташенька, а ты на программе уже 5 лет, да, больше? Я живу по концепции здоровья, я сама прошла 5 лет программы 90 дней от начала до конца, ничего сложного нету, и кто-то говорит дорого, ребята, я вложила в эти продукты $200,
А через 2 недели, знаете, я эти $200 с лихвой оправдала. Поэтому наши продукты могут быть вам не средств семейного бюджета. Только ленивый здесь не может вот на это себе вот такое сделать. Потому что результаты сногсшибательные, потрясающие, просто ну вот головокружительные. Да. Это действительно счастье, когда ты просыпаешься, и тебя ничего не беспокоит. И когда приходишь в больницу, и тебе говорят, ну а что вы хотели, это же возраст. Ребята, а какой возраст? Человек заряжен, как батарейка на 100-120 лет жизни. А наш президент сказал, что мы будем жить до 150 лет. Счастливо, здорово, с нашими продуктами. Поэтому, кто говорит, продукт дорогой, я всегда говорю, относительно чего? Вы просто забыли посчитать стоимость своих болячек. Будьте здоровы, живите по концепции здоровья, и тогда вы будете действительно с крепким здоровьем и от этого счастливы. Спасибо большое всем за замечательный сегодняшний Zoom. Всем здоровья. До связи. Пока.